Уже рассвет белеет с трех сторон, а все руке недостает отваги, чтобы пробиться к белизне бумаги сквозь воздух, затвердевший над столом. Как непреклонно честный разум мой стыдится своего несовершенства, не допускает руку до блаженства затеять ямб в беспечности былой, меж тем, когда полна значенья тьма, ожог во лбу от выдумки неточной, мощь кофеина и азарт полночный легко принять за остроту ума. Но, видно, впрямь велик и невредим мой разум, коль в безумии этих бдений он возбужденье жаркое, как гений, не посчитал достоинством своим. Ужель грешно своей беды не знать, соблазн так сладок, так невинна малость, нарушить этой ночи безымянность и все, что в ней по имени назвать, пока руке бездействовать велю. Любой предмет глядит с кокетством женским, красуется, следит за каждым жестом, нацеленным ему воздать хвалу. Уверенный, что мной уже любим, бубнит и клянчит голосок предмета, его душа желает быть воспета и непременно голосом моим. Как я хочу благодарить свечу, любимый свет ее придать огласке и предоставить неусыпные ласки эпитетов, но я опять молчу. Какая боль под пыткой немоты, все ж не признаться ни единым словом в красе всего, на что зрачком суровым любовь моя глядит из темноты. Но что со мной? Зачем я не вольна в пустом дому средь снежного разлива писать мне хорошо, но справедливо про дом, про снег, про синеву окна? Не дай мне Бог бесстыдство пред листом бумаги беззащитной предо мною, пред ясной и бесхитростной свечою, перед моим плывущим в сон лицом.